Я же не вижу, как это. У меня единственный вопрос к ходу. Почему здесь нет линейки? Как-нибудь. Дарья Александровна, подойдите, пожалуйста. Можно сделать побольше. Управляешь клавишей? Подойдите. Ты просто не видишь с этого аппарата. Вот с этого, например, видно, что у тебя самое... Что ты сделал? Дерево. Это дерево? Инопланетянины. А еще что-нибудь есть у тебя? Нет. Пока что нет? А это что такое? Это я с маленьком не просчитал. Я смайлик. Видите, я вам кое-что покажу. Не, мне так неудобно. Ну давай. Ты что рисуешь? Амогуса и вот эти смайлики нарисовал.